Вот там стояла теплица на газоблоке. На вот этом газоблоке. На этом. Тут два. Поотрывала, блин, вместе с ними летала, их поотрывала, повырывала. Как-то через эти деревья проскочила. Через этот куст проскочила. Сюда. Поломала, конечно. Это я не знаю, ветер какой тут, блин. Разбила окно. Ну и сама пострадала. Блин, а как мы ее вдвоем сейчас будем убирать?